Слушай, я поспал, а ты? Я тебя охранял, потому что я думал, ты сдох. Потому что ты резко отрубился. Ладно, ребят, это третья часть на поимку Херобрина. Погнали. Пошли. Я советую зайти за оружием в мой дом. А рядом с твоей школой, что ли, находится дом? Рядом с твоей школой. Ну да, находится. Я там обычно храню оружие. Пошли. Обычно я после школы, вот, ты же мой брат, вот я когда тебе школу тебя завожу, я всегда ухожу через этот путь. И никогда не, ну то есть через анаконды ухожу домой. В свой секретный дом. Не тот, который там, а который тут, мой секретный. Я тебе не рассказывал про него. И ни разу в своем лесу, в своей анаконде, не находил этих херобринов. Тут только одни обезьяны. Обычно тут дети играют, но у меня тут находится дом. Мы ходили в лес с тобой. Я притворялся, что не знаю его, но я его знаю как свои 5 пальцев. Понятно. Ну вот и наша вход в анаконду. Так, пошли теперь к моему дому. А? Пошли к моему дому. Он идет отсюда. Где твой дом? Сейчас покажу. А? Сейчас покажу. Короче, ребят, мы очень долго ходили и наконец-то нашли проасфальтированную дорогу, которая ведет, потому что я ее проклал. Мы глубоко в анакондах. Тут какие-то здания ходят. Ходят. Да, ходят. Ну вот, эти здания. Еще я заболел. Не знаю, выживу ли я. Ну, сейчас не апокалипсис. Этот дом я построил, чтобы выжить в апокалипсисе. Все дома тут построены для... Это как гаражи, но у меня тут дом. Кажется, мы не туда зашли. Ребят, мы очень долго ходили и наконец-то нашли мой дом. Теперь осталось открыть его. У тебя есть там лекарства? Да, есть. Блин, подожди. Приключения. Потерялись. Давай сейчас. Твою мать. Ты чё? От кого убегал? Нет, кого в туалет ходил? А я от Херобрина убегал. Блин, кажется, мой дом покрасился в какой-то ржавый цвет. А был каким? Синим.